Азии. Сегодня я вам расскажу об адском метро. И если вы обладаете комплексом Лёги, ака Печана, как я, то эта информация вам точно пригодится. Сегодня я сравню корейское метро и японское метро, чтобы вы точно не попали в такие же 7 кругов ада, с которыми столкнулась я в свое время, когда думала, что если ты живешь в Москве и карту метрополитена в Москве считай прям такой крепкий орешек, который тебе такого перца даст, что и ходоков ждать не надо, то я ошибалась. Начнем с самого главного. Выучите эту карту метрополитена. Корейская, японская, неважно, вы должны знать это адище. Вы должны знать, как пробраться на чужие территории и понимать, что и как называется правильно, потому что даже произношение будет иметь значение. Я даже вам апы оставлю, ну или картинки, чтобы вы ориентировались. Самые такие, знаете, распространенные, типа Сеул, Пусан, Токио. Но одной схемы вам точно будет мало. Я вам, конечно, могу с уверенностью сказать, что если вы едете в Японию и вы не знаете канзю, то вам будет очень тяжело. И фраза типа «не знаешь японского, ты попал», кто может на слух воспринимать японский и читать как минимум чертову хирагану? Не поможет. Я не отвечаю за токийское, конечно, но на метрополитене Кансая я пережила свои круги ада. И, понимаете, даже моих локаторов не хватало, чтобы осознать, проехала я свою станцию или нет, и едем ли мы в правильном направлении или нет. Потому что единственная вещь, которая вам может помочь в японском метрополитене, этот замечательный, восхитительный табло, на котором высвечивается, на какую платформу что приходит. И это в большинстве случаев на канзи, иероглифы, либо на хирагане. В редких случаях, в зависимости от линий, там будет на английском, даже будут оповещать. Поймать этот момент очень сложно, очень-очень. Ни разу не вышло. Я видела только строчку на английском, и я не поняла, на какую же станцию вот сейчас на этот поезд сажаться и на следующий после него. Приложения вам помогут, конечно, но дезориентация будет конкретная. Но начнем, конечно, с самого главного. А это, как же купить билетик в это адище? Начнем с самого сложного, японского. Вы не поверите, но именно там оказалось сложнее всего осознать, как покупать билет. Объясняю. Вот она карта вашего метрополитена, вы ее выучили, в хороших приложениях даже написаны какие-то циферки, а это стоимость. Да, они делят определенную зону на стоимости. В Корее, в принципе, то же самое, но до такой степени они тебе мозг не взрывают. А это, то есть вот 100, там 120, 150, 180, 200, 300, 500, это все иены. И когда ты подходишь к аппарату на станции, который вот-вот разрушится фактически от твоего дыхания, либо выглядит так, как будто по нему надо долбать кувалдой, потому что он такой старый, что непонятно вообще как работает. Убедитесь в том, что вы встали около правильного аппарата, потому что в Японии, оказывается, на одной станции, до которой даже не приходят другие линии, можно купить билетик на чужую линию, поэтому точно убедитесь, что этот аппарат продает эти самые билетики на вашу линию. Вот вы, значит, увидели свою замечательную станцию, которую вы выучили заранее, и она находится в зоне 300 йен. Знаете, когда вы подойдете к этому аппарату, не надо кувалдой бить, пожалейте, пожалуйста, свои нервы, кувалда сломается быстрее. Вы нажимаете кнопочку Adult, то есть билетики для взрослых, там это сразу на английском. Вы также можете тоже переменить с японского на английский, если вам будет интересно, но там буквально, это всего 2 штучки вещей нажать Adult, выбрать, соответственно, циферку 300, и он вам скажет «дай денег». И вы туда кидаете монетками, купюрами, либо, соответственно, даже карточкой. Воу, да, этот динозавр принимает карточки. Если у вас слишком много, не бойтесь, он вам сплюнет сдачу. И вот та-да-да-да-та-да, вы купили билетик, я вас поздравляю, мои хорошие. Как же покупается билетик здесь, одноразовый, в Корее? Также на станциях находится интересный аппарат, который, вы не пропустите. Когда вы к нему подойдете, карта метрополитена перед вами. Вы выбираете язык, вы находите свою станцию, то есть, в принципе, особо учить-то и не надо. Выбирайте линию, выбирайте эту самую станцию, и он сам вам посчитает, сколько вам надо заплатить. Вы кидаете эти денежки, не волнуйтесь, также сплюнет сдачу. И вуаля! Вы купили одноразовый билетик, который здесь, в Корее, немножечко разница. Все ли это будет карточка пластиковая, в тегу это будет вот такая вот монеточка, ну прям как у нас когда-то давным-давно, тоже пластиковая. А здесь, в Пусане, тоже бумажненький билетик. Ресайклинг, все дела. Но есть один большой толстый плюс-минус, наверное. Потому что в
Корее выгоднее купить сразу карточку проездную, потому что вам будет дешевле на целых 100 вон. Поэтому именно эту карточку нужно пополнять именно в этом замечательном аппарате. Да, там же пополняются и брелки, и т.д. и т.п. Рядышком, которые есть, это не для вас, это не по вашей брелке, не по вашу душу, это для старого поколения, у них специальная система проездных. В Японии же, если ты едешь меньше, чем там на неделю, покупать проездной невыгодно, выйдет то на то. А вот если вы едете на месяц или хотя бы на неделю, выгоднее будет, конечно же, купить непосредственно проездной, который все равно будет бумажным. Да, раньше в каждом городе, где есть метрополитен, была своя система. И как бы любая из них работала в другом городе, но пополнить такую систему можно было только в специализированных магазинах, где, соответственно, была некая такса, и фиг знает когда, где и какая, и сколько у тебя из твоих же денег на проезд они заберут. Я вас поздравляю, мои дорогие туристы и зрители, теперь так геморроиться не надо. Теперь в абсолютно любом метро любого города в Корее вы можете спокойно пополнить и T-Money, и Bcash. Это фактически ваша карточка, вы ей можете расплачиваться не только в такси, не только в метро, не только в автобусе, но и даже в некоторых кафетериях и ресторанах. В Японии есть достаточно интересная другая система. Например, если вы ездите в какой-нибудь парк, то покупая там билет, вам могут проездной дать бесплатно. То есть вы в течение дня можете спокойно кататься по метро. Но я могу точно вам сказать, что проезд в Японии гораздо дороже, чем проезд в Корее. Вот вы научились покупать билетики, теперь время путешествовать по этому адскому подземелью, надземелью, потому что в Японии в основном это надземное метро, а, соответственно, в Корее оно немножко смешано. Если вы едете из Сеула, то вам будет проще сориентироваться в Японии, потому что вы уже познакомились с такой вещью, как разветвленная ветка. Будь то кольцо, либо просто, и, соответственно, пересадка с одной наземной линии на подземную. Вы уже ориентируетесь, потому что на наземном метро очень много платформ. Но поверьте мне, Япония переплевывает этот момент на все 100. Я знаю, что вы видели много аниме, это замечательная платформа, там снег, сакура, неважно. Этот поезд, уходящий вдаль и так далее. Так красиво, но когда ты понимаешь, что этих платформ минимум 6 штук, и ты не знаешь, на какую тебе садиться, да еще на эту платформу может приходить целых 3 поезда. И единственная вещь, которая тебя спасет, это таблет, который, извините, высвечивает фактически постоянно только на канзи. И поймать замечательный английский, понять, на какой поезд тебе сейчас садиться или не садиться, очень сложно. Если в Корее ориентировка внутри метро будет уже гораздо проще, и вроде бы в Японии тоже все на английском подписано, и периодически высвечивается английский язык, и даже на хирагане что-то написано, то в Корее здесь передвигаешься внутри станции, как бы запутана эта станция ни была, ты все равно увидишь стрелки направления, куда тебе идти. Все для того, чтобы ты не заблудился, мой достопочтенный ежик в тумане. В Японии я себя почувствовала и ежиком в тумане, и коровкой, и лошадкой, потому что ориентировка фактически отсутствует. Понять, что тебе именно туда или именно туда, вот только если человек укажет пальцем. То есть без поводыря вы можете там спокойно заблудиться. И я сейчас говорю про Кансай. Представляете, что в Токио? Когда ты понимаешь, что на эту платформу может прийти 3 разных поезда по всем станциям, по каким-то только станциям, и экспресс по определенным пунктам, потому что это экспресс, идущий, возможно, вообще там из Кобе аж в Киото, и он останавливается только на ключевых станциях. Ты прифигеешь. И ты никогда не различишь их между собой, потому что если здесь в Корее разные поезда, либо разные автобусики пытаются как-то цветом отличить, то здесь они такие разноцветные, что ты никогда не поймешь, какой тебе нужен, только надпись на табло. Ну, либо людей мучить, а они так боятся тебя, даже с твоим японским языком, словно ты ходок, который сейчас их убьет, они на тебя иногда так реагируют. Меня один раз посадили в ненаправленное направление. В Японии поезд идет в депо уже после 8 часов, то есть сокращается поток людей после 8 часов, соответственно, можно в депо отправиться. Не, в Корее здесь это 10-11. Дважды, пока ты едешь домой, тебя высадили, потому что в депо. Мне повезло только в Японии. Самое интересное, что ты должен был пересесть по платформе на другую линию, на которую вообще-то приходил нужный по твоей линии поезд. Мозговынос, не правда ли? Одна, скорее всего, просто проходная, а другие именно пересадочные. В Корее пересадки смешанные, то есть иногда надо выйти и снова зайти, к сожалению. Иногда ты можешь спокойно перейти там через лесенки, то есть внутри метро без выхода. И иногда это прям вот берешь с одной платформы на другую переходишь. Это на тот случай, если ты сел в не ту сторону. Да, такое тоже может быть. В Японии то же самое в основном, но иногда бывает и так, что ты не можешь
на другую линию перейти даже через платформу, и тебе нужно перейти поверху, выйдя и зайдя. Но в Японии есть более классная фишка. С учетом того, что на другую платформу может приходить другая линия, главное поймать момент. И у них там ходят даже экспрессы, которые, например, могут из Кобы в Кёто идти. Здесь, в Корее, в Сеуле такое, в принципе, увидеть можно, но я ни разу не видела, чтобы такие поезда останавливались, чтобы ты мог ехать дальше. При том всем, что именно в Сеуле проходных таких вот станций много. А в Японии это доступная вещь, поэтому да, я думаю, многие сейчас такие: о, я помню ту анимешку, когда парень там скакал по всем замечательным поездам, чтобы доехать до девушки в том самом городе. Да, в Японии реально так можно. Чехарда! Каким образом? Мы были на станции UGS, и это огромная станция, на которой есть и пересадочные, и экспресс-поезда, и т.д. Будем честными, там, скорее всего, 8 платформ. И вот, понимаете, посередине приходят экспрессные поезда, а по бокам, соответственно, приходят обыкновенные. Что ж сделали умные японцы, которые часто пересаживаются с одной линии-то на другую, чтобы люди спокойно пересели на ту линию, не поднимаясь и не тратя время на лестничные скачки. Они сделали сквозной туннель через экспресс. Приезжает поезд, здесь стоит экспресс, люди такие бегут, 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 бегут насквозь через экспресс. Да, они садятся на нужную линию. Реально, время не тратится. Это гениально. Но когда вы первый раз это увидите, это будет смешно. Японский минимализм, ё-моё. В чем же еще различия? В Японии есть специальные люди на станции, которые будут вас запихивать в час пик и утрамбовывать. Что не сказать здесь в Корее. И не пугайтесь. Именно в корейском метро вас растолкает какая-нибудь аджума, которая ищет свою сидушеньку в конце замечательного вагона, где можно точно посадить свою пятую точку. И даже в такой толкучке она вас всех раскидает, растолкает. Ну или аджищи. Поэтому не пугайтесь, когда вас начнут пихать. В Японии такого нету, потому что вас так сильно утрамбуют, что, Кстати, о сидушеньках. Что в Корее, что в Японии есть специальные зоны для людей-инвалидов, пожилых, и, соответственно, на них садиться нельзя. Если в Японии это где-то в начале вагона целая длинная сидушка, то в Корее это по 3 сидушки в конце, на которые нам, иностранцам, да, нам тоже садиться не стоит. Также есть замечательные women's only вагоны. В Японии это вот все, то есть, не дай боже, ты даже в зоне посадки этого дела стоишь. Тебя съедят, испепелят взглядами. В Корее туда могут спокойно сесть даже мужики. Не важно, что там написано, что women's only, не важно, что уже даже оговорили, что в час пик. И в час пик. И нет, мужиков там будет хватать. Да, их будет немножко меньше, но они там будут. А в Японии поезда более открыты, и вы даже можете увидеть машиниста и посмотреть, как он там дергает за все эти рычажки, и почувствовать себя маленьким ребенком. В Корее нет. К сожалению, зону машиниста вы не увидите. Либо вы увидите движение, конечно, поезда, если сядете типа на крутые новые линии, где поезда управляются с гнезда управления всеми поездами. Вы ощутите себя в будущем. В Японии нет. Это смаковая профессия, поэтому машинист будет, и когда ты заходишь в вагон, головной вагон, ты будешь такой же, как маленький ребенок, будешь стоять и смотреть на это. Даже когда ты уже 100 раз это видел, ты все равно будешь стоять и смотреть. И я точно могу сказать, что сидушки в японском метро гораздо мягче, чем сидушки в корейском метро. Минусы. Что там кондиционеры сдуют вас с вашего горшка нафиг, и вы спокойно заболеете. Но есть и плюсы, что там подогреваемые сидушки. Поэтому не пугайтесь, если вы вдруг сядете на кипяток. Нет, там никто не описался, это просто подогреваемая сидушка. Ну и напоследок о культуре поведения в самом метро. Думаю, многие замечали картинки, которые говорят о том, что вы не должны сидеть царем, что вы не должны громко разговаривать по телефону. При этом вы еще не должны курить или есть какие-то определенные виды продуктов. Я ни разу не видела, чтобы люди ели, но вот что-то попивали. Не забудь, ты всегда можешь спросить замечательного машиниста, либо работника метрополитена, который стоит рядом с турникетами, куда тебе идти. Ну что же, вы наконец готовы, чтобы точно не пройти 7 кругов ада, заблудиться в метро, не найти метро, а проехать свою станцию, не доехать до своей станции, не понимать, что происходит, пересесть не на ту линию и потратить дофига денег, потому что ты идиот. И у тебя комплекс Рёги, и ты вообще потерялся 10 раз в 3 соснах. Да, можете теперь злобненько писать: вот, в 3 соснах потерялся, да что такое, да нифига подобного, да там английский везде, да-да-да-да-да. Поделитесь этим видео с друзьями, которые собираются ехать сюда, в Корею или туда, в Японию. Ну или, конечно, если вы злобные друзья, можете дать им пройти все 7 кругов ада. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайк этому видео, оставляйте мне свои комментарии и до новых встреч. Пока-пока. Да.
Я вообще молчу про истории, которые успели со мной произойти в японском, в корейском метро. Но чтобы 2 раза высаживали в японском, это был вообще просто фурор. Вот у тебя температура, ты дезориентирован, ты сел на правильный поезд, ну, сволочь, был в депо. Ты пересаживаешься снова на правильный поезд, и он тоже в депо. И ты не понимаешь, что происходит, потому что 2 станции осталось. А тебя опять высадили. И, да, это был, конечно, еще тот прикол. Хотя прикольный был только момент, когда нас высадили на гору в 2011. Но тогда мы хотя бы немножко ночной жизни пережили, там писибанчик, покушали на ночь глядя. Здесь, в Японии, когда жизнь вымирает в 8 часов, ты даже не знаешь иногда, куда себя деть.